Если ты ищешь счастье, а ты его точно ищешь, будь легче, светлее, проще. Его не достичь трудом. Поменьше материальной, побольше духовной пищи. И как ты ни изощряйся, а счастье всегда в простом. В природе, в вине и в хлебе, в закатных лучах, в рассвете, в умении улыбаться, когда на душе темно, в способности верить в чудо. И если захочешь, в детях, открой свое сердце, словно не ведало зла оно. Не жалуйся, и не надо жалеть себя, лгать, лениться. Будь гордым, но вот гордыню не смей подпускать к уму. Всегда улыбайся, если в чужие глаза и лица ты смотришь из любопытства. Будь скромным в чужом дому. Но самое основное, пока ты живешь и дышишь, запомни слова. О, я их тебе говорю, любя. Если ты ищешь счастье, а ты его точно ищешь, оно у тебя под носом, точнее, внутри тебя.